По информации регионального министерства строительства на прошлый год, из общего количества многоквартирных домов, их в Коми почти 21 тысяча, 46% построены в период с 46 по 70 год, то есть почти 12 тысяч из общего числа с износом от 31 до 70%. Причем с каждым годом жилые строения ветшают все больше. Минстрой республики признает, при этом число семей, получивших новое жилье, гораздо меньше новых нуждающихся. Муниципальный жилищный фонд стремительно убывает, а новых домов на местах строят недостаточно. Так, председатель Совета Усть-Илимского района обозначает одну из главных проблем. Она связана с судебными издержками. За последние 3 года особенно сложная ситуация сложилась в городе Микунь. Были удовлетворены заявления граждан об изменении способа решения Усть-Илимского районного суда путем замены исполнения возложенных обязательств по предоставлению благоустроенных жилых помещений на взыскание с администрации городского поселения Микунь в размере итого за 3 года, 16, 17 и 18 года, это 44,8 миллиона рублей, что, конечно же, является очень серьезной ношей для городского бюджета, который составляет в год порядка 50 миллионов рублей. То есть почти 1 годовой бюджет Микуни только на исполнение решений суда. И такая же ситуация во многих муниципалитетах, включая столицу Коми. Только в Сыктывкаре цифры больше на порядок. И при этом самая непростая ситуация со строительством нового жилья. Раньше от вновь вводимого жилья администрация забирала у застройщика до 10%. Сегодня, конечно, все в основном дольщики. Нельзя это сделать. Но давайте тогда при земельном отводе посмотрим. Возьмем меньше средств у этого застройщика, а ты нам 5-7 квартир. Мы 3 квартиры отдаем по жилью социального найма, остальные детям-сиротам. И это опять же неплохо было бы закрепить законодательно, чтобы процесс не останавливался. Младопарламентарии региона, в свою очередь, предлагают обеспечить жилье молодым семьям по примеру Белгородской области. В 2017 году они сформировали региональную программу и выделили финансирование на строительство домов по принципу жилищно-строительного кооператива, где молодые семьи, молодые специалисты приобретали жилье по стоимости на 40% ниже, чем средняя стоимость квадратного метра Белгородской области, то есть 36 тысяч рублей за квадратный метр. Конечно, для этого нужно сначала договориться с банками и застройщиками, так что фронт работ внушительный, но ведь в Белгородской области такая схема сработала, а значит и Коми вполне может реализовать подобный принцип. Озвученное предложение обобщит и изучит подробно Комитет Госсовета по социальной политике и уже совсем скоро выступит с планом действий, имея на руках конкретные цифры и конкретные запросы к правительству республики. Тем не менее, уже сейчас понятно, что без законодательного регулирования, в том числе и на федеральном уровне, не обойтись. Любовь Лапина, Евгений Стокас, Олег Остромин, телеканал Юрган.